full quiet. Thank you. Здравствуйте, с вами Дмитрий Черкунов, и вы на канале Записки прораба. Пишем? Друзья, сегодня мы с вами находимся в жилом комплексе «Чайка» и будем делать обзор этой замечательной квартиры, общий метраж которой 118 квадратных метров. Дизайн здесь сделала Елена Журавлева, с ней мы с вами сегодня и познакомимся. А еще в конце этого обзора заказчики расскажут о том, как им взаимодействовала с нами на протяжении всего... Нет, что-то я натупил. Лен, расскажи, какими ты принципами пользовалась, как ты тут создавала дизайн, планировку, какие методы использовала, что тут такого интересного, чем бы ты могла похвастаться? Дим, ну самое главное, конечно, это первый контакт с клиентом и понять, что он хочет. Перепланировка, от нее зависит, конечно, очень много. Насколько она удачна, настолько удачный будет проект. Эту квартиру мы оставили без изменений, практически без изменений, так как через всю квартиру идет несущая стена. Единственное, мы поигрались с перегородкой между ванной и гардеробной, чтобы увеличить ванну. Так все осталось, как и было от застройщиков. Как всегда, обзор я начинаю со входной группы. Вот у нас входная дверь. Вот здесь, как вы видите, у нас это старая еще такая постройка. Почему старая? Потому что комплекс начинал строиться где-то в 7 году или в 8, я уже точно не помню. И здесь стены выполнены из кирпича, несущие, поэтому они такие широкие, большие. Вот как вы видите, здесь вот одна из них находится как раз вот по вот этому вот периметру здесь при входе. Поэтому здесь у нас получился такой широкий откос, который облицован таким вот деревом. Следующий этап у нас здесь при входе обязательно должен быть шкаф. Здесь шкаф такой зеркальный, расширяющий нам все пространство. В шкафу у нас здесь находятся распредщитки по классике. Это, правда, здесь у нас слаботочный щит. Щит распределительный, силовой находится у нас с другой стороны холла. Друзья, переходим сразу в гардеробную. Гардеробная у нас находится напротив входа в квартиру. И здесь, как вы видите, такая вот интересная функциональная зона, в которой может разместиться не только обувь, не только сумочки и не только вот тремпелечки с разной одеждой, а также здесь у нас разместился такой вот огромный бойлер Atlantic. Он больше 100 литров, я не помню, здесь 130 или 150 литров. Этого литража с головой хватит для того, чтобы искупать огромную семью или набрать большую ванну с джакузи, которую вы, кстати, сегодня увидите. Так что давайте идем дальше, посмотрим, что здесь есть еще. Гостевой санузел. Это такая интересная комнатка, в которой у нас есть часть бытовая. То есть тут у нас есть такой вот шкафчик, тут вот всякие туалетные бумаги, средства всякие находятся, пылесос. Вот, как видите, маленькую стремяночку здесь поставили. Здесь у нас есть место и под унитаз, небольшой умывальник. Давайте детально пройдемся, я покажу, что из них, как мы делали. Значит, умывальник. Умывальник у нас вот здесь расположен на вот такой вот специальной конструкции. Ее мы выполнили из гипсокартона и аккуратненько облицевали плиточкой. Всю подрезочку выполняли наши плиточники, наши специалисты. Как видите, все зарезано под 45 градусов, аккуратненько затерто. Как это выглядит, я думаю, вам и так видно. Здесь подрезано под 45 градусов вот этот угол. И вот так, насколько он аккуратно сделан, чтобы здесь четко стал этот шкаф. Как всегда, я люблю обращать внимание на такие детали, чтобы не было никаких лишних зазоров, чтобы все было ровненько и аккуратненько. Ну вот, собственно говоря, как здесь. Как здесь, так правильно. Здесь у нас такой вот подиум и душевая кабина. Почему у нас здесь получился такой подиум? Все очень просто. Всегда отталкивайтесь, когда я делаю обзоры, от унитаза. Если у нас унитаз стоит с этой стороны, значит 100% где-то здесь находится основной стояк канализации. Соответственно, у нас труба под душевую кабину прокладывалась под углом здесь, вот под этой вот стеночкой. И переходила на трап скрытый, который у нас в душевой кабине находится, вот как вы видите где. Здесь у нас получается расположение так получилось, что нам пришлось доращивать вот этот вот подиум, чтобы спрятать, во-первых, канализационную трубу. Ну, а во-вторых, мы сделали так, это для того, чтобы в один уровень уже сделать подиум под стиральную машину и душевую кабину. Друзья, как я только что сказал, вот это вот у нас идет такая огромная длинная несущая стенка, разделяющая квартиру на две части.
Вот. И, соответственно, здесь образован такой вот длиннючий коридор. Кстати, обратите внимание, напольное покрытие здесь везде выполнено из ламината. Он лежит абсолютно везде, как при входе в квартиру, так и в кухонной зоне, в которой мы с вами позже подойдем. Смотрите, значит, что у нас здесь в коридоре еще есть. Из декора дизайнер здесь использовал несколько видов материала. Здесь у нас идет просто покраска, здесь у нас идут обои, и это у нас идут еще полиуретановые молдинги. Так, идем дальше. Давай, оператор, отходи от меня, оператор, туда. Идем сюда. Друзья, здесь у нас находится такая небольшая, в будущем гостевая или детская комната. Пока здесь у нас просто, как вы видите, выкрашены стены, лежит ламинат на полу. И комната используется для глажки белья и сушки, а также для сбора разного рода всяких предметов, таких как вот чемоданы. Тут, кстати, у нас роутер, как видите, стоит, интернет. Ну, в общем, такая небольшая комната, на ней не буду заострять внимание. Я прошу вас пройти со мной дальше и посмотреть, как выглядит хозяйская спальня. Привет, еще один оператор. У нас куча операторов, у нас тут целая компания огромная трудится для того, чтобы вы смотрели наши обзоры. Друзья, здесь у нас вот напротив кровати сразу вот, естественно, телевизор, и сделана такая вот интересная конструкция. Это крашеный МДФ, это делали наши мебельщики. Здесь у нас идет вот ниша такая, есть специальная, идет подсветочка. Но это хорошо будет видно, когда здесь будет темно. Тогда это, конечно, все освещение будет работать, потому что все освещение, конечно же, используется в темное время суток. Тогда это лучше понятно, для чего оно есть вообще. Как видите, заказчики используют эту штучку для... Пока еще здесь нет прикроватных тумбочек, но они обязательно будут. За прикроватными тумбочками у нас разместились такие вот вклеенные зеркала, такими ромбиками. Вот. Я думаю, что вы уже, может, где-то видели в каких-то интерьерах. Я просто показываю то, что мы делаем. И здесь у нас тоже должна еще была быть закарнизная, кстати, подсветка. Где она включается? Я-то все знаю, это же я делал. И сверху у нас используется еще тоже закарнизная подсветочка. Как видите, она не отражается у нас в этих зеркалах. Как мы это сделали, не расскажу. Как-нибудь покажу в другом выпуске. Или лучше заказывайте, мы сделаем вам также. Напротив кровати еще у нас есть такой вот встроенный шкаф. Это шкаф-купе. Там раздвигается, что там показывать не буду. Там уже есть вещи заказчиков личные. Поэтому предлагаю сразу пройти в санузел. У нас тут вот, видите, как кровать. Тут сразу еще один санузел. И посмотреть, что здесь есть. Друзья, хозяйский санузел такая штука, в которую люди всегда вкладывают немножко больше души и желания сделать его лучше, чем гостевой. Понятное дело, почему? Потому что все мы эгоисты и себя, конечно же, любим больше. Здесь как бы вишенкой на тортике этого замечательного санузла является этот джакузи. Вот здесь ее не просто поставили, а интересно выделили. Для нее у нас есть специальный такой подиум. Мы его специально сделали из кирпича, специально там заливали стяжечку, ставили опалубку, делали специальную нишу, в которой все у нас разместилась вот подсветочка, которая у нас отделяет контур этого подиума. Специально. Я вот специально вам рассказываю про то, как мы специально это делали. Также у нас повторяет контур этого угла, в котором расположена ниша. Вот там вот на потолке у нас также есть подсветочка. Правда круто? Мне нравится. Кстати, умывальник, я вам честно скажу, мои сантехники при установке лупанули его. И здесь была маленькая дырочка такая, вот его отбили, этот угол. Это стеклянный умывальник, и поэтому мне пришлось за свои деньги купить заказчикам другой. Ну, как бы мы все залеты берем на себя. Это так вам на будущее рассказываю вам маленький факап в этом санузле, который здесь произошел. Друзья, над унитазом, над консолькой, которая у нас спрятана, зашита вот здесь вот в этом месте, у нас есть такая вот еще замечательная плиточка, которая имеет свойство открываться. Это такой огромный заказной люк. Вот. И здесь у нас находится техническая часть этого помещения. Здесь у нас, как видите, по стариночке еще сделаны стояки. Вот, горячей, холодной воды. И также у нас здесь пошли дальше. Вот у нас заходит водичка, она попадает на систему антизатопления. После системы антизатопления она попадает, вот у нас счетчик стоит, редуктор понижения давления и фильтр грубой очистки воды. Вот такими вот элементарными ключиками это все дело открывается, колбочка снимается и меняется картридж. Вот этот вот внутри, который там вот сейчас находится. Видите, он уже так разбух, его уже скоро нужно будет заменить. Для этого вы можете сделать либо сами эту работу, либо пригласить наших специалистов, и они это сделают без вас.
мешает, я думаю, уже что не закрывается. Залет. Решил обзор снимать и навернул бендлячок. Так. Нормально, Вовчик? Охуенчик. Друзья, самое интересное осталось. Пойдемте сюда. Давайте перейдем в гостиную зону. Там уже слышу ложечки, вилочки стучат. Здравствуйте, девочки. Так, давайте здесь включать свет. Гостиная зона. Living room. Друзья, living room. Самое интересное место, где люди проводят максимальное количество времени. Эту часть я оставлю для дизайнера Елены. Она немножко нам расскажет о том, в каком стиле она здесь работала, что она здесь использовала, какие материалы. Единственное, что я могу показать, это качество исполнения наших работ. Видите, обратите внимание, я не знаю, на подрезку плинтуса, на уголочки все обратите внимание, на состыковочку вот этой вот части кухонной зоны с вот этой вот перегородочкой. Как она отштукатурена, как идеально выставлены уголочки для того, чтобы здесь у нас миллиметр в миллиметр все совпало. Вот эти важные части и детали, на которые нужно всегда обращать внимание при приемке ремонта в самом конце. Потому что все косяки вылазят в самом конце, их только тогда видно. Поэтому здесь у нас нет косяков. Мы здесь сделали квартиру без косяков, поэтому за это нам можно поставить сейчас палец вверх и подписаться. Как я уже говорила, что очень важен близкий контакт с клиентом, чтобы понять, что ему нужно, чтобы ему здесь было комфортно, удобно. Наша заказчица, молодая девочка, очень красивая молодая девочка Лена с ее мужем Ричардом. И они захотели именно классический стиль. Она говорила, что хочет очень спокойные, тихие тона, и мы выбрали стиль ар-деко. Ар-деко был изобретен в 20-х годах во Франции. Еще его называют стиль звезд. Это стиль с претензией, так можно сказать, да, претензия. Но мы здесь слишком не разворачивались в этой претенциозности, а сделали легкий, так сказать, намек на ар-деко. О чем говорит стены с текстурами кожи, мебель, мягкие поверхности. Но вообще, в принципе, в этом стиле используются дорогие материалы, о чем, в принципе, и говорит эта квартира. А дальше мы с вами будем пить чай и пообщаемся немножко с нашими заказчиками. Пусть они сами расскажут о том, насколько мы хорошие, правильно? А то что я буду себя нахваливать? Друзья, самым приятным моментом сдачи ремонта это является съемка, является подтверждение того, что мы его сделали качественно. Нас пустили снять обзор. Мы пришли, как всегда, не с пустыми руками, мы пришли с тортиком и еще с небольшим интересным сюрпризом, подарочком, который я вручу ребятам немножко позже. Собственно говоря, подводим мы итог. Ремонт мы начали 14 апреля 2018 года, а 1 ноября 2018 года ребята уже въехали и живут здесь уже практически полгода. Времени у нас на съемку до этого не было, поэтому извините, только доехали. Пару слов, как всегда, от заказчиков. Леночка, расскажи нам, как ты на нас вышла? Всем интересно, как вы нас находите, что происходит, какая взаимосвязь была? Я познакомилась сначала с Леной, дизайнером. Номер телефона мне дала Юля. И так я познакомилась с Димой. Изначально мы не планировали делать ремонт с Димой, но после того, как мой муж встретился с Димой, со мной, то да, мы решили, что будем ремонт делать с тобой. Давайте Ричард скажет. Нет. Нет? А можно тебя еще попросить сказать про рекомендацию, потому что Юля, я немножко добавлю, Юля это девочка, которая у нас уже давала видеоотзыв о нашем ремонте, мы делали ремонт в ЖК Амурском, это была подружка Лены, она дала свою рекомендацию, после чего ты уже обратилась к нашему дизайнеру Елене, а потом уже, соответственно, ко мне. Так было? Да. Мы так договаривались говорить. Да. Правда, на самом деле так и было. And now I tell some words in English. Please understand me. Richard, Yes. I want to hear from you something interesting about what do you think about our service? Like a man, what can you say at this moment? Well, choosing an apartment to live in and doing the repair is a very complicated task. It's complicated because
one, it is costly, and second, you have to make choices and compromises. Choices and compromises, you have to live with them Yeah. for a long time, Yes. maybe the rest of the life. Yeah, it's true. Now, when we had to choose to do the repair, we met many people, designers and contractors. Looking backward, looking behind, I'm very happy with the choices we made. Really. Yes, very happy. The designer Elena was very talented and responsive when we need her, and Dima, as a contractor, simply exceeded my expectations. I really don't understand. Exhibit mine. Exceeded my expectations means I have a standard, Ага. you went above. О! Похлопать самому себе. Классно. Not only that, not only in quality and finishing, you remembered, and I'm not paid to say that, I'm saying it from my heart, you remembered important details that we did not remember. Yeah, this is my job. Yes, I mean, yeah, not only doing the things as it was designed and executed. For example, this water cutting, well, we did not remember to ask for it. The local area network, you put it, and it's very, very good, because today with the smart TVs, you know, the performance of the TV will be much better. So thank you. Yeah, yeah. I'm glad to make a good job for you here. Окей. Леночка, можно пару слов о Лене? Как о дизайнере. Ну, Действительно, Ричард уже сказал о том, что до работы с вами мы встречались со многими дизайнерами и с кем хотели бы делать ремонт, но непосредственно я встречалась с дизайнерами, потому что я представляла картину своей квартиры, и мне должен был импонировать этот человек не только как дизайнер, а сам контакт с человеком. Поэтому, когда я познакомилась с Леной, нет, я с ней не познакомилась, я позвонила ей по телефону, мы буквально пару слов, что, как, когда, и я позвонила Ричарду и сказала, что я нашла дизайнера. То есть я ее еще не видела, но я уже поняла, что я могу с ней работать, что она сделает то, что мне нужно и как я вижу эту квартиру. Ну вот то, что мы имеем, то имеем. то есть контакт с нами найти легко Да, и просто. Да. Да, мы контактные, простые люди, поэтому звоните, не стесняйтесь, ребята. Друзья, я к вам пришел не с пустыми руками. Секундочку. Не с этого начнем. Сейчас я принесу подарок, а потом скажу. Ребята, я к вам пришел не с пустыми руками. Я всегда прихожу к заказчикам на съемку с подарками. И в этот раз я пришел с такой вот замечательной вот штучкой. Ее мне предоставила компания Свитория. Это масло и крем после мытья рук Том Диксон. Вот такая вот замечательная штучка. Thank you. Точно такую же, кстати, ребята, вы можете приобрести в компании Свитория. Готовы ли вы нас дальше рекомендовать как дизайнеров и подрядчиков для будущих наших клиентов? Да, конечно. Да, конечно. Я не знаю, что сказать. Хочу сказать, что если в будущем мы будем покупать дом, то ремонт будешь делать ты. Палец вверх. Подпишитесь, друзья. На этой замечательной ноте ставим паузу. Я надеюсь, вам понравился этот выпуск. Обязательно пишите все комментарии. Ссылку на выпуск, в котором мы снимали квартиру для Юлии, с которой мы уже последовательно вышли на Лену или она на нас, я оставлю в описании. Переходите и посмотрите еще тот выпуск. Обязательно, там тоже много интересных фишечек. Пока жду вас на своем канале в следующий раз. Поэтому не забудьте подписаться и поставить палец вверх. С вами был Дмитрий Черкунов и мой видеоблог. Как называется? Записки прораба. All together. 3, 2, 1. Записки Записки прораба. прораба. Нормально, Вовчик? Yeah!